Турнир проходит, будет проходить уже пятый год. Турнир это международный фестиваль боевых искусств. А в этом году он проходит по пяти видам единоборств. Это два из них наши национальные виды единоборств. Это СПАС как национальный вид ММА. Это официальный вид спорта, зарегистрирован наша единая украинская спортивная классификация. Казацкий двубий, кикбоксинг, ММА и Ориентал. То есть там, возможно, дети могут проявить в самых простых разделах, таких как семья контакт или забава называется в казацком двубое, то есть бесконтактная с остановкой после первого технического действия. И вплоть до уже до ММА, там где разрешены все технические приемы, то, о чем я говорил, вот сейфайт, выступление в специальной защите для детей, оптимально позволяющие использовать все технические действия, которые есть в смешанных видах боевых искусств, удара руками, ногами, приемы борьбы и приемы работы в партере болевые, приемы удушающие и так далее. А вы подскажите, молодежи, куда мы... <coughs> Вы можете сейчас сказать адрес, куда вот прийти молодежи, где они могут записаться или что-то. Ну, вот реально, куда? Конкретно завтра я могу прийти. Не я, я конкрет... а кто-то из молодежи, студенты, там, дети. Там... Захотятся научить. Вы человеку. можете дать адрес нашего благотворительного фонда Городецкого 10, фонд э, Еноборства против наркомании и детской преступности, директор Бабенко Кихно. Алла. Также, соответственно, на сайте нашей организации тоже есть возможность получить контакты и обратиться с, с такой просьбой и получить ответ, в каком районе города или в каком городе Украины можно заняться этим видом единоборства. Соответственно, мы укажем, какие клубы, в каком городе и кто специалисты. Вы, вы сказали только что о казацком двубое. То есть это сейчас уже входит в, М, в ММА, этот вид уже официально входит, или это на уровне подготовительных таких? Казацкий двуби – это отдельный вид спорта, один из видов боевых искусств, который, в принципе, давно развивался в нашей стране как национальный вид. В чем-то технически он похож на кикбоксинг, то есть там больше применение именно ударной техники. Вот. А поскольку ММА – это в переводе «микс маршал арт» – смешанные боевые искусства, у кого-то больше получается применять себя в ударной технике, у кого-то в борцовской. То есть уже сам спортсмен определяется. Но мы предоставляем возможность работать по различным направлениям, дружим со всеми федерациями абсолютно, в том числе тайквондо, карате, различных видов направлений. И, соответственно, боевое самбо. Соответственно, спортсмены из этих федераций приходят к нам, принимают участие в наших отборочных турнирах. И опять-таки могут заявляться, как я уже говорил, до да, считаю ММА как кульминация боевых искусств, то есть там, где оптимально разрешены все технические приемы, они уже могут выйти на этот уровень и представлять нашу страну уже в сборной команде по ММА. И такой вопрос еще. Как вы считаете, если бы сейчас был бы чемпионат всех видов единоборств, ваша федерация смогла бы победить все вот вышеперечисленные виды единоборств? Ну, наверное, вам отвечу сейчас. Площадка ММА, которую вот мы зарегистрировали, это как раз именно то место, на которой извечный вопрос, кто победит боксер или борец. Вот э, данный вид спорта как раз объединяет в себе эти виды спорта себе классические, канонические, и поэтому только во время турнира можно понять, кто победит. Невозможно так сказать. Вот этот спортсмен имеет хорошую ударную технику, это хорошую борцовскую. Нет, только единоборство показывает, кто выигрывает. Поэтому мы предоставляем площадку для всех видов единоборств. И там люди могут в себя проявить, показать, чего они стоят, и каких результатов они могут достигнуть. Победят они один другого или наоборот проиграют и поймут, что им нужно дальше делать для того, чтобы вырасти. Это именно и есть смешанные единоборства, они поэтому так и называются. Один сабли, со стула. Есть разделы такие с сабли, да. Есть такие разделы. Это больше артистические показательные выступления.